Всіх вітаю граждані бандити! Прийшла посилка з аукціону ВІОЛІТІ 45 гривень. Доставочка. Зараз ми її відкриємо і подивимось, що ми купили тут. Хоча багато хто вже зрозумів. Дивіться, як гарно все упаковано. Опа, іще одна упаковочка. Розрізаємо акуратно. Вот еще одна. Да. И сегодня я купил на аукционе Виолити, как вы бачите, Срибло. Заплатил я за него 502 гривни. Ой, что колечко. Ну, это таке шесть. 502 гривни. Вес должен быть 13 грамм 60. 1 1361 Я скажу, что це вообще хорошо такая цена. Я бы скажу, каждую устроило. Бороли щось пару человек, 2-3 чоловіка було, 2-3 ставки. Но я их выгнал. О, шесть веса заедает, надо купить новые. Сейчас мы все сважим. Респект продавцу, колечки хорошие, вообще даже в хорошем качестве, стане можно еще буду по поштучно даже продавать. Во, как в песне, 1362. Аукцион Виолити, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Заходите, купляйте, горя не знайте. 502 гривня за 13 грамм заплатил. И доставка 40. Представляете, чудеса на виражах, где вы еще такие купите. Кстати, там еще одна посылочка идет, такая сама по приблизно. Так что скоро будет распаковка. Серебро, заходите, купляйте, а вы продавайте.